Ветки нужны, без них не будет костра. Но сначала хворост. Нет. Чуть потолще. Хорошо, клади посередине. Но этого маловато. Отлично. Ты уже наловчился. Теперь нужно ветки потолще. Может, ты принесешь большие? Нет, я контролирую. Давай сам, это твой костер. Ты свое доказал, Фред. Да он уже понял. Я сказал ему не вставать. Фред! Какое у нас правило, Фред? Хочешь подраться, дерись со мной. Я буду колотить тебя весь день. Это я начал.